я решил бы и хотел посвятить нашим забытым богам, падшим идолам и бескровным, бестелесным улицам. Гранулированных лиц оскал обусловил сражение главное. В войне беспощадной, бессмысленной, за детей моим идолом брошенных, а он в стеклах чужих солнца бликом скрывался, костьми хватался, оголенными проводами тянулся за стаями лючей всеобъемлющих, но продолжал таять. Его ступни остервенели бескожностью, он стонал сквозь иллюзии бытности, роясь в хламе, гортанями выброшенным, искал то, что давно уже выцвело. Амброзия, вытоптанная канонадами шагов безвольных, каторгом приговоривших себя, пылай! Я другим уже дань воздаю, тем, кто однажды установил мастурбационные аппараты на улицах красных ночей. Ведь ночь — это рой бесполезно скорбящих светил. Голоса ее просто прибой. Долгота всего лишь прыжок горизонта на расстояние, которое страх воздерживает мимикой, бакородня вводит, вторгает сомнения. Ворохом листьев белых изо рта осень, босоногостью, рухлядью простоты, рукояти блага держу я. Лестницу строя взойду в окна крыльями, взмахнув каждой частицей, олицетворив клейма на груди, поставленной качеством испытанной боли. Веки закрываю, ресницы. Ареопаг. Визуализированное мнение народа, бестелесности отданного жгущего абсцесса лица, искажающий потом тревогой печаль, тащащих грязными пальцами сквозь ребра, смотрел, не трогая, чтоб не спугнуть этих странников счастья, давно прошедшего созерцанием, ласкал. Слагая легенды затхлого плата запаха клетками, омертвевшими по сточным трубам, спускаясь кольями, стуками, прямо в атовизм меньшинства заблуждающихся, ножами Минервы приказываю разорвать пасть сыну этому и в видениях его отмыть чистоту сожженного, виновным признанного в искажении собственного имени. Хор бастионов неприступных, хор скал непокоренных, образ, искажение, призма, самоистязания массовые закончились. Алтадах, теперь я снова могу лицезреть, смотреть, создавать, сплетать, вливать, кидать, впускать, впускать колкие линии взора в тело плоть этого падшего идола. Мистификационных доктрин легата слава, день аномичный. Яростью мести пылающей размажил камнями могильными черепа ваших свергнутых идолов. Прервать стремящегося к внедрению равнодушие, стремление. Он не кропаем смотрит, я именем его ощутил. Это головная поэма, которая называлась «Идолы». Дальше, ввиду вышесказанного и предисловия, которое я осмелился провозгласить здесь, хотел бы также рассказать о некоторых словоформах, которые я пытаюсь использовать. В частности, это лавируемые, подлежащие и сказуемые, которые, перемещаясь по тексту, абсолютно не меняют его смысл и суть. Поэтому, возможно, это будет несколько тяжело восприниматься, но я попробую донести все, что в моих силах до вас. Кольцами лязгали кольцевые черви мороси, превращая в терракотовых плачущих матерей существа личного вневременного пространства вечности, безупречности, бесконечности рассветов, волочащихся вялости.
Иисус безгрешный, скулящий псом верности веры своей, я не оставлю в тебе чести, цепями синхронности тащу за собой балаган с отметиной на челе прокаженности. Стой! Человека оригинал, а его лицо уже битва. Как страшен полночный прибой, восхваляющий четко расчерченные символы Захкурима на песке терпкого самозабвенного. Забвения лишены миазмами звердящие плоти, бьющие жерло панического, исторгающего оспой прокаженных. Сечения явили, сквозь которое абстракизм нитьками и паучьими паутинами с запахом тмина сквозит. Узрел бородатый лицедей, уводи 12 на сотни скорбящих без воли. Развернулся, ушел. Я небо возделывая возродил плодородность, его щупальца вновь устремились с него стенами красоты святости. Страницы нового манифеста. Фиеста, фиеста, Лос Аркохарос шеями, словно из теста лилового оттенка принцу меречного смотрю. Благовония вонь источаю, вгрызаюсь в покров. Всего лишь религия снов. Она провозгласила нам чистку, чистку среди обытых концлагерной кровью голов, чистых, пропущенных сквозь страдания. В меня втекло безрассудство, искусство, искусство, разложение всеядного гробани, цветами накормленными выбирается из матери матки земли, протягивая пальцы аромата к лицу моему. А оно грязевой пеленой устремляется туда, куда истерично бьющий стон окрасом, обусловленный ребенка нового вертвремени, стремится. Что трепещание жесткокрылых сомелье значит среди бедных круг? Отголоски погребенного стук-тук-тук-тук-тук, вопли одаренного, возможно, гения глюк. Анафтический, апатический генерал, армии людоедов, позиционирующегося временем пространства едами провозгласил. Тщетно сквозь щеки шепот щеботом штома сквозит. Брохо! Терра, нам надо. Все кончено. Потеряна карта. Олег, хотел бы прочесть стихотворение, которое я писал и публиковал не так давно в израильском журнале «Двоеточие». В принципе, изначальный посыл его был к толерантности и гуманности, наверное. Но вырождающееся общество и общая деградация населения не позволяет мне говорить об этом сейчас. Увы. Поэтому посыл его всего лишь в иллюзорности, в смутных, смытых чертах того, что мы, возможно, должны видеть в пустых окнах, темных коридорах и улицах, которые не несут больше ничего, кроме шума. Этим вечером они били огни дубовыми палками, канатами и плетьми. Этим вечером они били огни, скрываясь во тьме, оставались одни. Этим вечером они били огни, сжимая кулаки, словно были детьми. Этим вечером они били огни, задорно, крикливо, вопя проводами. Этим вечером они били огни, те же в ответ испускали изжеванное, искалеченное, порезанное светоподобие яви темнеющего. Грунт, асфальт, гравий, стекла, бетона, кожных покровов, скомканных одеял, секреционных выделений, запахов канализационных труб, столбов, крыш, навесов, мух, щебетания, схлипов, взрытых могилы, писем гробам, выжженных век, век, прошедший нового ничего не явил. Кто-то истекал в пулях, кто-то голодал голоду, дань отдавая, кто-то рожал крича металлическим, кто-то спал, нежесть в коконе утром, кажущихся яда последнего он, и потом обратно в безвозвратное, забираясь полусном. А так, снова, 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 новая звезда, угасшая во взорах 23. И возродившаяся сквозь клавиши единосуществующих индивидов, пристегнутых к стульчикам не родившихся, но воскресших, да и воспетых хором незначащих, отразившись знаками, чьи тела испробованы изящной ломкостью на разбобленных жилищах всех войн. Этим вечером они били огни, вдыхая запах предрассветных костров,
Этим вечером они били огни, скользя меж освежеванных первых рядов. Этим вечером они били огни, за ребрами пряча швы атаков. Этим вечером они были задушены пану распускающимся бледноликим мессии, читающим проповедь на языке вольфрамовых форм, опускающихся еле заметным прозрачным па. Этим вечером они били и были задушены, ведь никто не узнал, кто они. И последняя маленькая поэма. У меня не было подвижных выступлений, к сожалению, поэтому я переживаю. О. Поэма о планетарных состояниях и будущих пророков. Кардиналы огромных серых планет, мне стало намного хуже смотреть, как вытекает из рук беспричинность ответ. Я стал заложником чужих откровений, отчасти пустых, отчасти небрежных, промелькнувших, проскользнувших мимо слуха, страждущего улавливать только одно незыблемое, нерастворимое счастье нахождения небытийности мрака. Кардиналы огромных серых планет, причащающие сломленным духом, растворяющихся дверным стуком в пустых необжитых домах или площадях безлюдных ацтекских, я верю вам, как верю в бессмертие хаоса. Босиком на асфальте без сложенных трасс, что покинуты в пылу неуемного бегства от рока, часов обитаемых островов, мне стало намного хуже. Кардиналы огромных серых планет, под руку ведущие ослепших. В свете разящей небесности их я узрел очертания нового стяга. Под ним войны, как вы, но из яда, тянущего цвет небесности за собой. Сомкнули ряды бледноликости свои, слышат они вас, приближение, кардиналы, предупреждение в расселенной убежденности, оно летит стаями пернатыми, смотрящими невиданных. Кардиналы огромных серых планет, как прожектора брошенного бетона, сотворенного и забытого стрелами, по страницам календаря предсказал на благую весть Харункала, протяженность больше не в силах сдерживать титанически повинующихся, осталось лишь четверо незабытых, царапавших ногтями другую реальность, а потом в ней почивших. Майя племена ордами с воплями рвутся до новых планет, что названы были человеческими именами, пропущенные сквозь осознанность собственной значимости звуки, разложили по полкам воспринимаемого резонансного звучания полночных поездов и жужжания предрассветных жуков. Виталия.